Здравствуйте, уважаемые ценители биологии! Сердечный цикл – это ритмичное чередование сокращений предсердий, сокращений желудочков и расслабления. Сокращение миокарда по-другому – это систола, расслабление диастола. Рассмотрим фазы сердечного цикла, их 3. Первая фаза – это сокращение или по-другому систола предсердий. Ее продолжительность 0,1 секунды. В это время створчатые клапаны открыты, и за счет сокращения миокарда кровь интенсивно переходит из предсердий в желудочки, как в правый, так и в левый. Вторая фаза – систола желудочков, то есть сокращение желудочков. Ее продолжительность 0,3 секунды. Здесь, благодаря активному сокращению желудочков, кровь выбрасывается в артерии большого и малого кругов кровообращения. А именно, из левого желудочка кровь переходит в аорту, из правого желудочка в легочный ствол, дальше в легочные артерии. При этом полулунные клапаны открываются, а створчатые закрываются. Как только начинается сокращение желудочков, сразу закрываются створчатые клапаны. Напомню, что створчатые находятся между предсердиями и желудочками. С правой стороны трехстворчатый, с левой двухстворчатые клапаны. Итак, створчатые клапаны сразу закрываются, и в этот момент через фонендоскоп можно услышать звук, он называется первый тон сердца или еще по-другому систолический тон. Он соответствует моменту закрывания створчатых клапанов. И чуть-чуть позже, как только давление в желудочках станет выше, чем давление в аорте, чем давление в легочном стволе, откроются полулунные клапаны. Напомню, они отделяют желудочки от артерий крупных, начальных кругов кровообращения. Они откроются, и кровь уже будет выбрасываться в большой и малый круги кровообращения. Третья фаза цикла – это диастола или общая пауза, общее расслабление миокарда. Его продолжительность 0,4 секунды. И здесь желудочки расслабляются, предсердие расслабляется. Как только расслабляются желудочки, давление в них становится ниже, чем в аорте и в легочном стволе, и полулунные клапаны закрываются. Момент закрывания полулунных клапанов также слышен через фонендоскоп и называется второй тон сердца, или по-другому диастолический тон. Он более высокий и короткий. Разумеется, если у человека нарушена работа клапанов, тогда эти тоны изменяются и появляются шумы. А также в фазу общего расслабления, диастолу, открываются створчатые клапаны между предсердиями и желудочком. Здесь они открываются. И кровь наполняет предсердие, и при этом частично пассивно опускается туда уже далее в желудочки. То есть не так активно она поступает в желудочки, как это было в первую фазу, но все-таки поступает створчатые клапаны, открываются именно здесь, именно в фазу диастолы. Итак, еще раз. 3 фазы сердечного цикла. Первая фаза – систола предсердий 0,1 секунды. Кровь из предсердий переходит в желудочки, створчатые клапаны открыты, полулунные закрыты. Вторая фаза – систола желудочков 0,3 секунды. Створчатые клапаны закрываются, полулунные открываются, поэтому кровь выбрасывается в аорту и в легочный ствол. Третья фаза – диастола. Общая пауза, общее расслабление сердца. Закрывается полулунная, открывается створчатая, и кровь возвращается в предсердие, из полых вен в правое предсердие, из легочных вен в левое предсердие,
и из предсердий переходит в желудочки. Продолжительность 0,3 секунды. Таким образом, предсердия находятся в фазе систолы 0,1 секунду, а общая диастола предсердий составляет 0,7 секунды. 0,4, когда вообще общая пауза сердца, и плюс еще 0,3, когда была систола желудочков, то есть 0,7 это диастола предсердий в сумме. И суммарная диастола желудочков составляет 0,5 секунды. Точно так же можем сосчитать 0,4 это общая диастола, и еще 0,1 секунды это тогда, когда была систола предсердий. В сумме 0,5 секунды. Таким образом, диастола больше, чем систола, поэтому миокард не утомляется, и его работоспособность сохраняется на протяжении всей жизни. Какой же объем крови выбрасывается за один сердечный цикл? Есть такой показатель, как ударный объем сердца. Это именно объем крови, который выбрасывается за один цикл. Он равен 120, 120, 160 миллилитрам. Поэтому минутный ударный объем сердца за минуту составляет уже порядка 5 литров, а при физической нагрузке может возрастать и до 20-30 литров в минуту. Итак, мы рассмотрели основные понятия, связанные с сердечным циклом. 3 фазы знать положение клапанов в этих фазах, а также отметили движение крови в разные фазы. То есть первая фаза из предсердий в желудочки, вторая фаза из желудочков в артерии и третья фаза из вен в предсердии, из предсердий в желудочки. И отметили 2 тона. Первый тон соответствует закрытию створчатых клапанов, его называют систолический в момент систолы желудочков. И второй тон сердца – это диастолический тон. Его слышно в момент закрытия полулунных клапанов, который наблюдается в третью фазу цикла в общую диастолу. Вот главные параметры сердечного цикла.